Велик Творец и велика рука, создавшая прекрасные полотна, чудесной кистью с одного мазка рисованы волшебные красоты, палитру красок утренней зари, местные радуги и тихого заката мог только мудрый гений сотворить богатый многогранностью таланта. Серебряный туман над синей рукой, жемчужная роса на изумрудных травах, Луч солнца желтовато-золотой На розовых кустах пунцово-алых. Единый композитор и поэт Придумал то, о чем поет природа, То, что без счета уже много лет Звучит в простой гармонии аккорда. Для моря песни, музыку для птиц, Деревьев шепот, голос водопада, Мелодии и тексты собрались В симфонию божественного сада. Неповторимый, неповторимый скульптор и гончар, достойный восхищения вовеки, Вдохнул в свои творения жизни дар, и вылепил шедевр человека. Велик творец и велики слова, реченные к началу сотворения, и все под небом, даже ссор трава, имеет Божьей славы отражение. Аминь.